Физкультурно оздоровленшее выхование насельництва было у центра уваги удельников семинара, который проводило Министерство спорта и туризма Республики Беларусь на базе объекта Брешины. Материал Мирослава Маньковской. Это палац водных видов спорта, один из самых великих спортивных объектов Брестской области, который занимает площадь больше за 3,5 тысячи метров квадратных. С дарбами на вы решили провести республиканский семинар по обмену в опытом с в физкультурно-оздоровленчим выхованием населенства. цягнення беларусаў да заняткаў спортам адно з галоўных пытанняў семінара удзелу якім прынялі прадстаўнікі спартыўных арганізацый і устаноў з усёй краіны п престу ёсць чым ганарыцца професійныя саюзы і прыватныя арганізацыі паспяхова распаўсюджваюць абонементы на наведванне спартыўных секцый сярод працоўных гараджан наше население не только городской но уже районы области все-таки у поняли, что здоровый образ жизни ⁇ это очень популярно, это очень правильно. И вот основная тема вот этого семинара, который сегодня проходит в Бресте, это показать, как работают в Брестской области, в трудовых коллективах, в организациях, в частных фирмах, в частных фирмах люди, которые ответственны за эту работу, как работаем мы. Ну, если наш опыт будет действительно достойно оценен, я думаю, что в нашем опыте будут уже учиться другие. Удельники семинару наведали шматлики о спортивные объекты Брешины, картинговый стадион «Альянс», Центр олимпийского резерва «Виктория», веслярный канал, диспансер спортивной медицины и непосредственное место проведения мероприемства – Палац водных видов спорта. По колькости спортивных объектов и массовости их наведывания наша область одна из наилепших. Я могу откровенно сказать, и статистика это подтверждает, у нас самая спортивная область. Среди работы с населением у нас и загрузка спортсооружений – одна из самых больших республики. Ну, может, только Минск с нами может посоревноваться. Своим опытом поделились и иншие регионы. Как выник с устречи, керовники приватных фирм, якія так само удельничали у семинары, пришли до высновы, что покупка абонементов для занятков спортом выходит та оплата больничного. Тому такую инициативу варто взять на заметку и иншим организациям. Мирослава Маньковская, Тиграна Копян, областные новины, Брест.